С вами снова Литл Келли. И сегодня я буду играть в Майнкрафт. Эм, вот сейчас я сделаю кровать. Я добыла шерсть с фонарей жителей. Вон столбы стоят. Это после этого фонаря. Можно так сказать. И добыла три шерсти с этих фонарей. Эм, и теперь могу поставить кровать и нормально поспать. Вот сейчас я буду добывать песка, но ну, сейчас сделаю лопат несколько, и буду, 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 О, в принципе, я тут лучше кровать оставлю, буду играть, в принципе, копать песок, чтобы сделать мой замок. Я буду принцессой, я буду красавицей принцессой. Так, две лопаты. Сколько нам хватит? Ну, конечно, столько нам не хватит лопат, но мне нужно хотя бы что-то из лопат. Хочешь, как, это хоть э, какие, хоть мало лопат. Пускай будет. У меня ведь будет собственный замок все-таки. У меня будут, теперь у меня будет теперь у меня будет где поспать. Так. И мне палочки нужны. Вот так, отлично. Простите, пожалуйста, сейчас я только кое-чего посмотрю. Так. Новое видео просто прислали. Мне бы... О, уже один стак набрался песка. Это очень много бывает. Так. Набирается много песка, заканчивается он очень быстро. Надеюсь, закончится он не быстро, потому что мне надо строить свой замок. Я буду принцессой, только принца у меня нету. Хоть, ну, хоть кто-нибудь будет, ну, с кем я буду играть по сети. У меня будет замок, прям королевство. И я буду принцессой. И кто хочет со мной поиграть по сети, пишите в комментариях и... Мы сможем поиграть по сети. У кого есть, у кого есть план на планшете Майнкрафт, потому что я играю на планшете с компьютером, я никак не смогу поиграть. И мы должны как-то встретиться и подключиться. Если вы живете в Одинцово, вы подк... Это мы где-то встретимся и подключимся и сможем поиграть. Я просто не знаю как подключаться к подписчикам, чтобы с ними поиграть, если они даже очень далеко от меня. Сейчас докопаю песка. Интересно, сколько у меня еще? Вон, наверное, уже где-то 300 или 4. Или идет четвертый. Так, раз, два, три, ну, 30 так идет нормальненько. Так, ну, сейчас еще накопаем. Мне главное замок построить. И все будет нормой. Как можно это сказать? Так, Советую, советую вам подписаться на канал Дианы Найковой. Она просто супер снимает выживание вдвоем. Ну, у нее не название таких видео, но она с другом снимает. Опа. Так, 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 так. Надеюсь, мне хватит песка. Ну, у меня его уже много, но закончится он быстро. Очень быстро. Так, о, там еще песок. Там остров. Так, э, сейчас полдень, ты нормальненько. Так. Угу. Текст. Сделаем так вот. Сейчас, минуточку. Очень много. Сейчас я пристановлю видео, потому что мне надо пить чай. На всякий случай, всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И всем пока.